Компания Гротехпоставки есть в наличии вот такие вот базы к фильтру и фильтр в сборе. База идет универсальная для фильтров PL 270 и PL 420 и их аналогов. Система с фильтром PL 420. Производитель заявляет, что ставится на моторы от 200 до 600 лошадиных сил объем объем колбы 500 миллилитров дизеля универсальная позиция ставится на грузовые машины на трактора на комбайны на спецтехнику грузовую технику куда вам подходят вот эти вот присоединительные моменты параметры то есть везде можно ее поставить система идет на три клапана есть вход, выход и еще один дополнительный выход. Это прокачка идет. Вот такой вот, вот, такой вот фильтр. Отдельно продается база, отдельно продается элемент PL420 и продается все, все в сборе. Кого интересует, можно спрашивать, заказывать.